Штирлиц шел по коридору навстречу к Мюллеру. Штирлиц еще не знал, что в Москве решили сделать фильм цветным. Еще никогда Штирлиц не был так близок к провалу. В это время Мюллер в своем кабинете перебирал немецкие ругательства. Шайса. Швуль. Пьес. Аншлаг. Was ist das? Это! Кто там? Штирлиц. Штирлиц. Что с нами? Где наша черная форма? Где мои черные папки? Где мой черный пистолет? Ну, вероятно, русские раскрасили фильм группы. Что? Сядьте. Нет, это не они. Это мой креатив. Вам нравится? Смешно. Они думают, что этим победят Германию? Нет? Нет? Это делает нас еще сильнее. Вы свободны. Штирлиц не виделся с женой 10 лет. Он так ждал эту встречу. Ваш бифштекс. И кофе. Живописцы хреново. Даже поесть не дадут. Штирлиц не сразу нашел жену. Боже, дорогая, что они с тобой сделали? Какая же ты стала нарядная. Мюллер все еще пребывал в бешенстве. Обилие цветов резало глаза и отвлекало от мысли о русском шпионе. И тут у него появилась зацепка. Отпечатки на чемодане радистки. Штирлиц, заходите, дружище. Вы знаете, мы нашли чемодан русской радистки. Это... черный чемодан. Неужели у них закончились краски? На чемодане есть отпечатки пальцев.
хорошие пальчики. Вот этот отпечаток с чемодана. А вот этот ваш. Слава богу, нет. Вчера они были одинаковые. Все так непрофессионально, что невозможно работать. Я этого так не оставлю. Простите, мой фюрер. Хорошо, хорошо. Для начала проржите. Мой фюрер, что-то случилось? Вы играли в пинбол? Простите, мой фюрер. Я всего ожидал от русских, но то, что они поступят так подло! Раньше мы с ним спокойно воевали. Наши серые танки стояли в сером лесу, и никто не мог их увидеть. А теперь малиновые танки в зеленом лесу, как мишени. Они превратили нашу армию в клоунов. Они превратили Третий Рейх, великий Третий Рейх, в союз мультфильм. Мой фюрер, мы во всем разберемся. Не волнуйтесь. Мы же гестапо. Мы серьезная организация. Штирлиц, а вас я попрошу остаться. Юстас русскому телевидению. План сработал. Враг морально подавлен и почти разбит. Но в следующий раз, прежде чем что-то красить, потренируйтесь для начала на кошках.